Оксана. В этом видео я вам покажу, как сделать вот такой вот наборный край петель поворотными рядами, как его набрать, и как сделать вот так по кругу, если горловина. Но сразу хочу сказать, что при наборе данного способа горловина будет, или там, не знаю, на что вы будете набирать, не тянется. Так, набирать петли очень хорошо для изделий, если вы не хотите, чтобы резинка у вас растянулась, например, в хлопковой пряже, да, где-то на футболочках, на каких-то джемперах. Иногда резинка, наборный край растягивается, но здесь он у вас совершенно не потянется, потому что очень, как бы, вот этот ряд, он совершенно не тянется. Вот так будет резинка смотреться по кругу с одной стороны, вот так со второй стороны, это изнаночная сторона, вот она лицевая, и вот так будет смотреться с лицевой стороны и вот так вот с изнаночной стороны этот набор петель. И давайте приступим к вязанию. Я вам покажу, как вязать поворотными рядами и по кругу. Первый способ. При наборе данных петель мы набираем половину. Например, нам надо 40 петель, значит мы набираем 20, но плюс 1 петля. Надо нечетное количество петель. Например, если мне надо 22 петли, я набираю 11, да? Итак, смотрите. Набираем первый ряд самым обычным способом. Например, да, давайте, вот мне надо 22 петли, делим пополам, 11, да, петель, чтобы было. Так, делаем начальную петлю и набираем нечетное количество петель. Вот 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, да? Вот 11 петель набрали. И смотрите, как мы будем вязать. Первый ряд. Первую петлю снимаем, вторую вяжем лицевой, а следующую петлю снизу вот так заводим, подхватываем нить и вытягиваем. Все, провытянули. Снова вяжем лицевая и снизу вот так и вытягиваем. Лицевая, снизу заходим, вытягиваем. Лицевая и вот так снизу. Лицевая, лицевая, снизу вытягиваем. Лицевая, лицевая, снизу и лицевая. Кромочная, изнаночная. Так, здесь еще запуталась у меня. Разворачиваем вязание. И смотрите, следующий ряд. Хоть мы и закончили вот здесь лицевой, но мы все равно вяжем там лицевую. Вот снимаем петлю. Здесь, смотрите, у нас очень хорошо видно, что идет лицевая. А вот где мы набирали, здесь видно, что она как изнаночная провязана. Снова вот лицевая, а где вот набирали из-под низу, изнаночная. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Дальше вяжем вот до конца весь ряд. Лицевая и изнаночная, кромочная. Провязали. Разворачиваемся. И смотрите, здесь у нас уже очень хорошо видно, да? И продолжаем вязать резинку. Смотрите, здесь видно, что идет изнаночная. Провязываем изнаночную. Вот видно, что лицевая, вяжем лицевая. И вот видите, где хорошо видно лицевая, изнаночная. Вот здесь вот видно лицевая, а здесь уже изнаночная. И дальше продолжаем вот вязать резинку
лицевая, изнаночная. Изнаночная и кромочная, изнаночная. Переворачиваем вязание и смотрим. Здесь идет лицевая, так и вяжем лицевой. Следующая изнаночная. И продолжаем вязать резиночку. И смотрите, получится у вас вот такая вот красивая резинка. Вот, видите, какой красивый зубчик, край с зубчиками. Такой вот. Это лицевая получается сторона. Вот. А изнаночная вот такая вот сторона. Это вот лицевая. Здорово, да? Давайте вот так еще покажу. Вот. Вот такой вот классный, смотрите, набор. И давайте второй способ рассмотрим при круговом вязании. Второй способ при круговом вязании. При круговом вязании, как вы знаете, всегда резинка 1 на 1 идет четное число. Например, нам надо 40 петель, да, горловину, значит надо 20 набрать и 1 петля для замыкания в круг. Здесь работает все то же самое. Вот сейчас я наберу 21 петлю. Набираем самым обычным способом. 1 петля для замыкания в круг. Вот у нас. Одну петлю набрала. Далее надо замкнуть в круг. Правда, не знаю, как я такое количество петель замкну в круг. Ну, сейчас попробуем. Так. Вот таким вот образом мы будем вязать по кругу, да? Замыкаем изначально в круг. Как мы замыкаем? Мы переносим петлю, да, подхватываем и протягиваем. Все. Замкнули и затягиваем. Здесь ставим маркер. И смотрите, начинаем ряд с изнаночной петли. Провязываем изнаночная. Заходим и захватываем. Здесь идет у нас изнаночная. Снова заходим, вот как мы заходили, и провязываем. Раньше мы вязали лицевая, а теперь мы будем ее вязать изнаночной. Снизу заходим и снова изнаночная. И так вяжем до конца весь ряд. Изнаночная. Так, снизу подхватываем. Изнаночная. Итак, довязываем. И вот смотрите, осталась по 1 петля, я одну вытянула, провязываю ее изнаночной и снизу подхватываем. Провязала, перекидываем маркер, а дальше уже смотрите, здесь мы вязали первую изнаночную, вяжем уже резинку 1-1. Изнаночная, где вытягивая, вот лицевая, изнаночная, хорошо видно, а вот где вытягивали, лицевая. И все, и вяжем нужную высоту резинки, изнаночная, лицевая, изнаночная. Можно классикой, можно обычными петлями провязывать изнаночную. Итак, вяжем. И смотрите, вот одна сторона, но мне с внутренней стороны больше понравилось, поэтому лучше вот так вывернуть резиночку и продолжить вязание дальше. Просто развернуться и в другую сторону. И будет вот такая вот резиночка в круговом вязании, если вязать по кругу. Смотрите, тоже, да, очень красиво выглядит. Но учтите, что эта резинка совершенно не тянется. Если совсем туго, то можно сложить вот так 2 спицы вместе и уже сделать набор петель. Все. Потому что этот набор очень хорошо подходит для хлопковой пряжи, я думаю, чтобы воротник не растянулся. Ну и манжет тоже как бы туговато получается. Ну, вот так. Видите, получается.
Но край совсем не растягивается. Учтите это обязательно, что и край не тянется. Ну и на этом я закончу свой мастер-класс. Всем пока-пока. До новых встреч на моем канале.